Всем здравствуйте! У меня сегодня радость. Вы даже не представляете, как рада, не сказать, как я довольна. Как маленький ребенок. Ко мне вернулся мой фотоаппарат, моя камера. И я теперь могу нормально снимать. Мы, наверное, все блогеры попадаем в зависимость. Если нет съемки, уже какое-то такое состояние какой-то неуравновешенности. Поэтому 3 недели, по-моему, не было камеры. Мне так было скучно, как вроде бы не могла себе даже места найти. Да, не было, наверное, игрушки. Не было камеры, нечем было заниматься. Вы скажете, нет, заниматься как раз было чем. Но это уже хобби своего рода, это уже без этого, наверное, невозможно. Человек привыкает, ну, в крайнем случае, я привыкла очень. К съемкам, к вам привыкла, к комментариям привыкла. То есть вот у меня такая радость сегодня, я с вами делюсь. Ну и, наверное, уже видео выйдет, я так думаю, что выйдет. Если получится снять до конца, потому что это пробный вариант. Вот только привезли камеру, и я снимаю. И вторая радость, вторая новость, вторая радость. Как маленький ребенок, да, радуюсь всему. Может, кому-то кто-то скажет, а что здесь такого? У меня появился камин, электрокамин. Очень долго я его хотела. Не было места для него. А теперь вот, как бы так отойти дальше. Сейчас попробую отойду. То я села, присела. Как-то так хочется показать правильно. Камин. К Новому году сделала такой подарок. Хочется мне, вернее, хотелось. Теперь уже есть, уже все. Теперь моя душенька спокойна, да, как это говорят. Я вообще человек огня. Кто заходит ко мне на канал, те, наверное, уже видят, что я люблю на даче костер. И у нас даже, у многих же нет, как сказать правильно, костровой, ну не ямы, но места для костра. У всех в основном мангал и все, а у меня есть место для костра. Мы хотим, любим сидеть. Особенно я не представляю себе, как это, если у нас гости собираются, как это нет костра. То есть я люблю огонь, да. Это, конечно же, искусственный, но все равно очень мне нравится. Хотела в свое время, очень не было куда поставить. Теперь вот нашли место для него. И мне так нравится. Поэтому и вам показываю. Делюсь с вами своей радостью. Так вот, такая покупка к Новому году. Ну, на этом будем заканчивать. Вот такое маленькое, короткое видео. Похвасталась вам немножко. Всем пока-пока. До встречи.